Всем здравствуйте! Сегодня 28 ноября 2019 год. У нас произошли изменения в магазине. Теперь у нас вот так вот красиво все выглядит, стильно. Тут даже человек в синей майке с выставки Комтранс опять что-то делает. Про меня? Я стильно выгляжу. Короче, у нас раньше здесь столы были, теперь у нас столы арендаторы забрали. Теперь мы без стола. И вот с такой вот стоечкой красивой. Тут Геннадий, здравствуйте. Денис Александрович, здравствуйте. Геннадий Анатольевич, еще раз здравствуйте. Так, короче, я сегодня привез две коробочки вот такие классные. Можно вас пригласить? Вы будете что-нибудь покупать? Я? Да. Покупать? Я на Комтрансе, что надо, украл. Доставайте коробочки и посмотрим, что у нас там внутри. Тут супер штука. Хайч. Хич. Зачем ты хич Это читаешь? Хайч. Это хач. Хатч. Хайтч. Вот так правильно, наверное. Надо посмотреть по транскрипции. Транскрипцию. Все правильно, хич, давай, не тяни А время. написано хич лифчинг. Лифчик? Хич лифчик, да. Вот здесь такое руководство по эксплуатации. Где еще можно найти руководство по эксплуатации стяжного ремня? Растяни его, пожалуйста. Руководство Чисто по эксплуатации. Так, смотрим, значит. Те-ре-те-те. Тара-та-та-та. Весело и вкусно. Макдональдс. Обалдеть. Реклама. Ну, вот такая вот. Слушай, тут прям даже по-русски все написано. Да, так это на русском языке. Не на английском, не Как на правильно китайском. затягивать? Кого правильно затягивать? Как правильно натягивать? Видишь ленту? Слушай, это вообще тема. Бомба. Больше никто из производителей не предлагает инструкции по пользованию стяжными ремнями. Хотя а вроде- люди пользуются ими неправильно в большинстве случаев. И Даже- из-за этого еще и рвут их, наверное. Да. Да? Да. Ну, что у нас тут? Достаем дальше красоту. Это сам ремешок. Да. Ремешок сам хороший. Плотный. Толщина, наверное, миллиметра 3, наверное. Может, даже больше. Тут все вышито прям. Рейчер Strap Wire. Нет, Hooks. сразу видно, что оборудование знатное. Клейма везде стоят. Мгм. Да. То есть в отличие от обычных Проба, стяжных это ремней. проба стоит. Проба, да. Как на золотых этих. Варнинг написано. Да, то есть что можно, что нельзя, опять же. Инструкция по эксплуатации. Ова. Упаковочка, да? Здесь написано, чтобы совпадал ремень со стяжным механизмом. 5 проба. Все четко. Так, это у нас какой ремешок? Где тут надпись? Hitch RS 506 регуляр. От себя могу добавить то, что сейчас в России есть регуляр и Professional. Регуляр это для обычных людей, а Professional для необычных. Для профессионалов. А Да. смотри еще, как он То есть там складывается, как все удобно сделано. Смотри так. Оба. Потом Оп, офигеть. оп. И все. И он Слушай, а теперь давай отсюда- его вот тут натянем вокруг нашего этого. Давай? Геннадий Анатольевич, вы не против? Нет. Чтобы Все, на мы секунду- сейчас будем экспериментировать. Так и так. Короче, мы сейчас взяли вокруг нашего вот этого стенда, решили провести испытание, как оно все тут у нас работает. Ну, сразу вам Сейчас хочу ноги сказать, что, блин, он такой мягенький, такой классный, прям вообще. Где наш? Хоть руки бинтуй. Да, давай сравним. Возьми какой-нибудь хвост, короткую часть. Вот, да, у нас тут висит. Слушай, ну вот этот тоненький. Ну хотя вот он тут- тоже приятный. Они все приятные. Просто это он ткань. потолще. Смотри, вот. Будет заметно, не будет заметно.
толщина. Толщина, ну, заметно. Чуть-чуть. Чуть-чуть. Чуть-чуть, в 2 раза толщина. Ну, смотря у кого какой глаз. Кто как смотрит. А вот она, короткая часть от обычного, да? Стяжного ремня. Ну. Ну, чё, не написано хич, видишь? А клеймо тоже. Клеймо есть, да. Какое-то кривое клеймо такое. Ну, тут хоть ровно клеймо сделали. Правильно? Здесь выбивали как будто, ну, очень красиво, а здесь таким Штампом штампом, каким-то, да. да. Здесь может даже лазером. Ну, лазером. Не, наверное, все-таки клеймо. Ген, может, ты подойдешь, скажешь, в чем отличие-то? Почему надо брать хич? Мы тут уже не знаем, что с Денисом показывать. Ну вот толщину толстоты показали, да? Да, И худобы. да. Значит, в чем еще фишка вообще этого ремня? Вернее, ленты. Как известно, лента, любая лента, какая бы она ни была, там, чтобы про нее не говорили, она все равно будет растягиваться, особенно при нагрузках близких к максимальному. Поэтому, что сделано в этой ленте? В этой ленте сделан преднатяг при производстве и термическая фиксация этого преднатяга. Поэтому лента уже натянута, и при работе, при максимальной нагрузке, вернее даже нагрузке близкой к разрушающей, у нее удлинение будет всего 6%. Для сравнения, у синей ленты удлинение 7% при нагрузке близкой к половине разрушающей. Нет, ты так говоришь Вот. синей ленте. Вот это. Ну, Обычная лента. это наша плохой лента. Китай, хороший Китай. Это хорошая лента. Хороший. Это хорошая лента. Очень, Хорош? это очень хорошая лента. Очень хорошая лента. Так. 7% при половинной нагрузке. Если у нее разрушающая нагрузка 7 тонн, то при нагрузке 3,5 тонны она растянется на 7%. У этой разрушающая нагрузка, к примеру, те же самые 7 тонн, но она растянется на 6% при 7 тоннах. Ну там 6,5-7 тонн. Причем, что рабочая нагрузка, позволяющая механизмам создать, это 2,5 тонны всего-навсего. Поэтому она практически не тянется, эта лента. Это первое. Второе. Она еще и специальным покрыта составом, который Скользили? вроде как, ухудшает скольжение ее. На самом деле, вот тут я пытался ее сейчас за угол за этот протянуть, когда обхватывали его, натягивать. Она скользить не хочет по покраске, по глянцевому покрытию поэтому. Вот. И еще полиуретановое покрытие механизма и крюков. Это износостойкое покрытие, особенно крюков. Крюки также сделаны из очень хорошей стали. Ты меня прям заинтриговал, дай-ка я попробую вот так сделать. Тяжело сказать. Там было 4 угла. Ты знаешь, может, конечно, скользелин какой-то есть, но надо попробовать так же затянуть ее сейчас. Ну, давай затянем. Ну, если будет желание. Поэтому, конечно же, это считается, хич считается в high-end в мире ремней. Как у Палфингера, high performance. Ну, или high performance. Хич performance. Или как Technics у Panasonic, или как Lexus у Toyota. Вот. Или как Ларгус у Жигулей. Опять вот. Ты будешь натягивать? Или как Беларусь у белорусов. Я натянул уже сегодня. Нет. У меня было уже Ремень совещание. стяжной. Распеленовывать Да надо. вот это возьми. Короткий. А, ну, за 2 давай. Короче, итого. Итого, это вещь для пользователей, которые ценят свой груз. Вот, и которым необходимо минимальное растяжение ремня. Ну, короче, для тех, кому необходима не цена, а качество. Подожди, это тогда для хозяев автомобилей. Жене Фалько надо предложить. Ему все вот эти модные фишки всегда нравились.
помнишь? Да. Он Потому прямо что обычный, пищал допустим, от перевозчик, хай-тека. он же не будет брать себе хич Необычный перевозчик, для необычных перевозчиков. а тот, который... Ответственно. это для крупных компаний, допустим. Та же, например, те же деловые линии. Подожди, почему для крупных? А если частник один взял сразу Те все люди- 5 ремней и катаешься с ними хер знает сколько? Ты как частник, ты можешь себе взять, если тебя не смущает разница в стоимости. Сколько? 500 рублей. Ну, 500 рублей, да, разница небольшая. Блин, Ген, ты хотя бы Но- сказал в 500, а ты на 500. Да что ж ты вообще? разница 500 Это разве рублей, вопрос? Это же не это. Блин, я Это- думал, они это кажется, стоят. Это когда мы покупаем за 20 тысяч рублей, 500 рублей кажется небольшая. А когда один стоит 1000 рублей, а другой 1500 рублей, то разница уже существенная. Поэтому это существенная разница в ценах ремней. Давайте тогда не будем ничего продавать, кроме хича. Нет, мы будем продавать все, кроме хича, мы не будем продавать откровенную ерунду, которая стоит в магазинах, можно купить за 700, там, 600 рублей. Этим мы и заниматься не будем. Понятно. Вот, и не будем заниматься бэушными вещами, которые тут приходил недавно человек, предлагал стяжной ремень марки Крона. Корона? Крона. Прикольно. Да, причем что Крона это, в общем-то, кузовщик. Да, они делают полуприцепы, там, всё. Они ремнями не занимаются. Просто видно ремни, которые везут комплектующие какие-то запчасти, полуприцепы, сами оси полуприцепов Крона везет в Россию, скрепляет их. Наши умные люди это все дело снимают И как продают. под видом нового изделия приносят, причем видно, что он так кое-где потертый, ну как вот ехала машина. Слушай, ну мне вообще приятно, что нас нашли и нам пытались. Нет, этот человек просто ходил тут и всем подряд предлагал. А. Единственное, что не в Тогда столовую, мы- наверное, не заходил предлагать, а так вот всем предлагал. Этим мы тоже не занимаемся, хотя ремень качественный видно было. Так, и второй вид ремня. Этот 506, а следующий... Мы взяли одинаковые ремни, просто разной длины. Одна длина 10 метров, другая длина, вернее, 6 метров и 10 метров. Ага. Два вида мы взяли, вернее, две длины взяли. Есть еще Regular, так называемая серия. Это Она более- регуляр. Вот это Regular. Да. Точно. Я прошу прощения. Это регуляр. Тут просто идет коробка от профессионала. Вот. Вот я и смотрю. А сама серия регуляр. Я же об этом вначале Обычные. сказал. Да. А вот, кстати, оригинальные коробочки. Это регуляр тоже Хичевский. написано. Так у нас все регуляр. А кто А профессионал стоит дороже. мы не взяли? Это дело. Дело в том, что профессионал, у них нет 5-тонных ремней. У них идут 6-тонные ремни. А, вот он. Профессионал. Профессионал. На нем так и написано. 10-10 Professional. А, Кишкин пистолет. О! Все те же паспорта. Другого цвета ремни. А в чем профессионализм? Ручкой. Профессионализм нет. Профессионализм заключается в том, что если мы говорим про ремень шириной 50 мм, Ага. то regular, то есть обычный, да, в переводе, это будет 5-тонный ремень. Если мы говорим про professional серию, это будет 6-тонный ремень. Здесь обычная серия 10 тонн, профессиональная серия 12 тонн. Это конкретно 12 тонн. Но Шириной они 100 только, миллиметров. но они только отличаются, получается, характеристиками и все, да? А Ну, так материал название. изготовления. Материал изменяет, конечно же, влияет. Там материал. То есть- Лента черного цвета, по-моему, если мне память не изменяет, на профессиональной. Это зеленая, профессиональная черная лента. И у нее просто выше разрывная нагрузка при той же самой ширине. А про это ноу-хау. Ну, это строп-сервис ремень. Это вообще, да, Он строп-сервис. ничуть не хуже вот этой линейки. Вот здесь вот строп-сервис. Что знакомое. Да, не говорите. И Г вот это вот, да, в касочке. Ага. Вообще где-то ее видел. недавно. Вон она стоит, сидит. О, Глаза у закрыл. него еще здесь А, еще здесь, да. на сиське. Надо. И там тоже есть. Здесь использовано, правда, оно без покрытия идет. И вон Г.
О, Тоже Г. Бауфингер, да. Только там без покрытия Г. Видишь, без шапки. Давайте сравним. Давайте. Ну, мы Ну лучше очень, делаем. ну очень похоже. Потому что вот это стропная лента, которая идет на стропы. И вот так, если повернуть, Да. видно ее Две маркировка. тонны. И, кстати, здесь, смотрите, видите, идет 1, 2, 3, 4, 5. Это значит, что и 5-тонный ремень, а это 2-тонная стропа. Но, опять же, 5-тонный ремень, он запас прочности у него 1,5. Ну или 2, там некоторая зависимость от модификации. У 2-тонной стропы запас прочности 7. То есть лента, она покрепче будет, чем вот эта. Но При механизм... сходной цене. Механизм, собственно, такой же, только он не так раскрашен красиво. По нагрузке механизм. И тут 2,5 тонны, и тут 2,5 И тут 2,5 тонны. Вручную ты порвать его никак не сможешь. Абсолютно. Все. А если брать с точки зрения универсального средства, вот взять этот ремень, например, как стяжной, еще иногда его использовать как буксировочный, что я не должен говорить, но тут 12 метров, если пополам его сложить, как раз получится 6, максимальная разрешенная длина для буксировки на гибкой сцепке. Получается очень выгодно. Весьма выгодно. Возьму 2. Да. Но это будет у нас строп-сервис хич. Да. Это просто хич. Это строп-сервис профессионал. Профессионал. На самом деле, все-таки разница в лентах большая, потому что это как стропная лента, она хорошая, но здесь все-таки специальное покрытие, которое позволяет не так скользить ему. Так что, получается, количество вот этих вот ниток, рядов прошивки, оно влияет на грузоподъемность? Нет, просто черными нитями отмечается первое, это его нагрузка, рабочая нагрузка. Но рабочая нагрузка считается не вот так вы сейчас сделали, ну да, вот в таком виде рабочая нагрузка 5 тонн будет у него. Поэтому 5 этих самых, 5 штрихов, 5 линеечек. А это говорит о том, что этот ремень, эта лента делается конкретно под использование для стяжного ремня. Здесь прерывистая маркировка, а на стропной ленте сплошная маркировка. А на хорошем Китае тоже маркировка есть. А на плохом Китае маркировки не будет. Здесь тоже 5, вот, если обратить внимание. То есть это считается лента для стяжных ремней. Она более простая. Нифига себе, я сам даже не знал. Она более простая, к ней меньше менее такие ответственные требования, большие требования, чем к стропам. Блин, ну спасибо вам, ребята, вообще хоть вы. Мы Гена. можем очень много разговаривать. Блестящая голова. Гена сказал офигенно. Да. Гена сказал офигенно. Так, ну Да. все, мы вас приглашаем всех. На меня хоть сними. Ну давай, попробую. Всем здравствуйте. Люди, наверное, обрадовались, потому что меня не увидели в самом начале видео. Я просто с телефона снимаю. Так, мы всех приглашаем в наш магазин. Мы всех приглашаем в наш мужской магазин. Смотрите, у нас какой новый дизайн. Все серенькое. У нас цепи, у нас чалки, пауки. Я сегодня Гене говорю, знаешь, почему у нас мужской магазин? Потому что здесь чувство силы. Мы продаем то, что можно тянуть, рвать, тащить и натягивать. Натягивать и рвать. Вот мужской магазин. Короче, мы вас всех приглашаем к нам в магазин. Приходите к нам в гости. Все, давайте, Да, пока. погодите, не пока еще. Я сейчас покажу, как зайти. Кстати, если зайдете, вон там можно вкусно поесть. А наш магазин вот так вот выглядит снаружи, да? Не забывайте. Ну и, может быть, небольшой анонс небольшой сделаем. Какой? Для следующего. У нас вот можно обратить, если обратить внимание на это полуколесико, здесь видны браслеты противоскольжения. Так вот, на следующей неделе к нам приезжают браслеты противоскольжения на грузовые шины. Все, тогда И мы на покажем, следующей неделе расскажем. снимаем видео в обед, как обычно, когда ты придешь, да, к нам? Когда я Человек в синей футболке. Все, пока. Человек на букву Г. Г.